Привет. Не случайно мы с вами встретились. У меня для вас есть расклад на картах Ленорманна, замечательных. И что вам по судьбе, конечно, что вам нужно знать? Самое главное, потому что все остальное мы можем сделать. Главное знать, что делать, да? Сейчас у вас жизнь очень меняется. Скоро придет любовь, скоро придет удача. Это активное движение судьбы к вам навстречу. Будьте открыты каким-то новым интересным событиям. Это свидания, могут быть встречи, или же поиск нового пути, новой работы или нового места под солнцем. Время пришло что-то менять. Всадники коса, время пришло что-то менять. Не медлите, будьте открыты к переменам, потому что вот это и есть время пришло что-то менять. А в астрологии у нас змея – это перемены, потому что змея меняет кожу. И поэтому здесь, в этом сочетании, время пришло что-то менять, потому что вы уже, вам неудобно, вам тесно вот в старой коже, то есть вам тесно или в прошлых отношениях, или на рабочем месте, где вы просто, ну, не нравится вам, вы там себя не нашли, это не ваше место. Здесь это ценные бумаги, владения, визы, открытие каких-то дорог, открытие документов. А здесь свидание, удача. Ну, всадники, букет, конечно, это свидание, удача, счастье, прекрасное самочувствие, омоложение организма, все самое лучшее. Лилии. Лилия говорит о верности того человека, о котором вы сейчас думаете, о том, что человек что сказал, сделает, не сомневайтесь, и выполнит свое обещание. Это может быть начальник, который даст хорошую работу, это может быть люди, которые сейчас работают над чем-то в вашей жизни, как я сказала, ценные бумаги, купли, продажи, все будет очень хорошо, букет лилии, письмо, это прояснение ситуации, и ситуация идет к разрешению в лучшую сторону, а также карта звезда – это исполнение мечты. Все ваши мечты исполнятся. Вы на правильном пути, вы идете правильно по своей жизни, и у вас все будет замечательно. Эта карта исполняет желание. Желание исполнится очень скоро. Шестерка червовая означает скоро. По ранней дорожке, как принято говорить в предсказаниях, это означает очень скоро. Ну вот, желаю вам счастья. Помоги мне, Луна, госпожа, царица небес. Подари мне море чудес. И кошелек мой набивай деньгами. Помоги мне, Луна, ваше имя. Царица небес, подари мне море чудес. И кошелек мой набей деньгами. Помоги мне, Луна, ваше имя. Госпожа, царица небес. Подари мне море чудес, и кошелек мой набей деньгами. Матушка Луна, в руках моих ключевая вода. Мне помоги, богатству удачу верни. Матушка Луна, в руках моих ключевая вода. Мне помоги, ваше имя, богатство, удачу верни. Матушка Луна, ключевая вода. Мне помоги, ваше имя, богатство, удачу верни. Столько, сколько звезд на небе, столько, сколько рыбы в море, чтобы в моем кошельке было много денег. Столько, сколько звезд на небе, столько, сколько рыбы в синем море, чтобы в моем кошельке ваше имя было много денег.
Столько, сколько звезд на небе. Столько, сколько рыбы в синем море. Чтобы в моем кошельке было много денег. Матушка Луна, матушка Вода, дай мне добра. Спаси, сохрани. Дай мне добра, ночная владычица. Матушка Луна, дай мне ваше имя. Добра, спаси, сохрани. Дай мне счастье, владычица. Матушка Луна, дай мне ваше имя. Добра, спаси, сохрани. Дай мне любви, ночная владычица. Как река тянет к себе ручейки, как море тянет к себе реки, так и я притягиваю удачу. Как река тянет к себе ручейки, как море тянет к себе реки, так и я, ваше имя, притягиваю к себе удачу. Как река тянет к себе ручейки, как море тянет к себе реки, так и я, ваше имя, притягиваю удачу. Как рис растет на воде, как луна растет во дворе, так мои деньги приумножаются. Как рис растет на воде, так как луна растет во дворе, так деньги в моем кошельке, ваше имя, приумножаются. Как рис растет на воде, как луна растет во дворе, так и деньги в моем кошельке, ваше имя, преумножаются. От врагов видимых и невидимых, от колдунов и чародеев, от проклятия заклятия, от приворота отворота, от недуга и неудач. От заклятий, от невезений, от ненависти и напастей, от злобы, от болезней, от всего плохого, дурного, слова лихого, от морока и суеты, от бедности и нищеты, от всякой беды. Спаси, сохрани, защити и очисти всех, кто нуждается. От врагов видимых и невидимых, от колдунов и чародеев, от проклятия заклятия, от приворотов, от отворотов, от неудач, невезений, от ненависти и напастей, от злобы людской, напущенной, от болезней, от всего плохого, дурного,
от слова лихого, от морока и суеты, от бедности и нищеты, и от всякой беды. Спаси, сохрани, защити и очисти всех, кто нуждается. От врагов видимых, невидимых, от колдунов и чародеев, от проклятия, заклятия, воровства, приворотов, отворотов, от неудач, невезений, от ненависти людской, от напастей и злобы, от напущенных болезней, от всего плохого, дурного, слова лихого, от морока и суеты, от бедности и нищеты, и от всякой беды. Спаси, сохрани и очисти всех, кто нуждается. Откуда пришло, туда обратно и ушло. Откуда пришло, туда обратно и ушло. Откуда пришло, туда обратно и ушло. Откуда пришло, туда обратно и ушло.